Бруксизм или спазм жевательных мышц – это состояние, которое диагностирует в первую очередь доктор-стоматолог. И этот доктор может направить вас на консультацию к косметологу. Зачем? Если мы посмотрим на пациента с бруксизмом, мы увидим массивную, тяжелую нижнюю челюсть, которая визуально расширяет овал лица, что особенно неприятно для девушек. Что мы делаем в этом случае? Мы можем расслабить жевательные мышцы в косметологии ботулотоксином. Для этого нам необходимо в первую очередь определить, насколько сильно выражен гипертонус жевательных мышц. Для всех коллег-косметологов я хочу напомнить, что мы определяем гипертонус не только мускулюс массетер, но и височной мышцы, поскольку она также участвует в жевательной функции. А дозу ботулотоксина мы всегда подбираем индивидуально на осмотре с пациентом.